Привет всем. Сегодня опять в гараже тусуюсь. Как там? На изоляции, только в своем помещении. Друг пригнал икса 6. Что-то, говорит, не заводится. Ключ поворачиваем, на кнопку тык, релюшка цыкает, не заводится. Вот он, кстати, стоит. Маленько подразобрал его. Короче, начал прозванивать, аккумулятор звоню. 12,6. 12,5. Ничего понять не могу. На старте раз, релюшка клацает. Напрямую замыкаю. Ну, то есть, если релюшка клацает, значит кнопка в порядке, проводка в порядке. Напрямую замыкаю. Стартер чуть схватывает, значит стартер живой. А потом глянул на цешку. Цешкой прозвонил. А напряжение падает до 10 вольт. То есть, короче, получается, аккумулятору пришла хана. Вот и вся проблема была. Ну и тут еще ручной стартер накрылся. Начал пружина вылетела. Вот сейчас собрал его. Короче, вот он у меня собран уже. Это все работает. Ну, раза 3, наверное, я его чуть ли не с матами собирал. Короче, 2 раза по лицу отлетело пружиной. Ну, в итоге, короче, аккумулятор то ли перемерзший был, то ли что. Сейчас фотку выложу. Вот такой вот аккумулятор. Короче, он еще старенький, 2014 года. Сейчас новый попозже аккумулятор привезут, поставим. Попробуем завести. Сейчас ручной поставлю, с ручного подергаю, посмотрю, получится нет. Короче, если из аккумулятора не заведется, значит релюшка все сдохла. Потому что она клацает. Контакты я посмотрел, контакты нормальные. Либо там внутри в релюшке контакты накрылись. Сейчас будем ставить стартер, пробовать со стартера. Так, короче, поставил свой аккумулятор. Этот стоит уже. Эту промазал, релюшку почистил. Вот новый аккумулятор 12,6. Поворачиваем ключик. Насос качает. Первый запуск. Часы. Все. Гудит, работает. Сейчас зарядку заодно посмотрим. Вот зарядка. 14,3. Зарядка отлично. Короче, дело все в бобине. Вот в этом. В аккумуляторе. В аккумуляторе. Ну вот, завелся. Поработал он. Исправно поработал. Прогрелся. То есть, как бы, X6 в хорошем состоянии. Но сейчас аккумулятор еще не привезли. Привезут. Поставим. Прокатимся, послушаем. Если все остальное нормально, то в прицепе домой. Вот так вот. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Мелкосрочный ремонт был. Жду себя на канале. Всем спасибо, пока.